Двери отчиняли в инших выпусках, вы не знаете, там тоже заносили двери. Я не знаю, как у других, ну, наверное, открыли или не открыли, я не владею ситуацией. Я знаю, что в парке вынесли двери, на элеваторе вынесли двери, насколько я, ну, мне известно. И вы же понимаете, что это происходило в 7 утра, а на рабочих местах не было ни бухгалтеров, ни никого, были в лучшем случае охранники то, что не допускали до вас захисника, вы будете как скажете за прокуратуре, Я уже... Есть адвокат, он соответствующий все, я думаю, скарги и заявы. Я думаю, в процессе разбирательства мы будем это... Есть тем более видеозапись, что стоит Беркут, не пропускает адвоката ко мне в квартиру в момент обыска. Хотя я официально говорил, я хочу, чтобы присутствовал адвокат, и то все записано, это снято. Кто увел видеозаписи, про которые вы говорите, и где с ними можно познакомиться? Видеозаписи ввели, э -э, э -э, приехал э, сразу с утра Сергей Горбовский, э -э, приехал э, журналист Акулы, я позвонил, спросил, приедете, э -э, эти все видеозаписи есть. Я думаю, можете, вы как журналисты, друг с другом э -э, обменяться этими всеми мероприятиями. Ну, то, что э, сегодня происходит, э, вы знаете, никогда еще власть не такими методами не действовала. И э, то, что они говорят, это уже, э, вы знаете, это, это уже не 90-е годы. Это уже, не знаю, как называют. Если бы был только вопрос во мне, да, допустим, пришли с решением суда, еще раз повторю, это у всех дома, это спланированная акция. И спланированная акция с силовыми структурами. Питание. Вы, кажется, связано с партией Удар? люди да. Удар, чи будут партии Удар, тем, что вы партия? В любом случае, я думаю, что центральный орган власти будет знать об этом. Я являюсь просто членом партии Удар, да, а есть руководитель городской организации. Я просто не знаю, какая будет у меня судьба после 5-15, но в любом случае, если меня не задержат и не будет санкции суда, я буду соответствующие мероприятия мы будем проводить. И в каком суде вы сказали? В, суде? в Ленинском, Ленинском. суде. А кто судья? Это... Судья Плохотниченко. 408 кабинет. Скажите, пожалуйста, какой примерно почитали вы какой-то ущерб, нанесенный ну, это, я понимаю, при побивании дверей, и как себя вели сотрудники милиции в вашем случае? Вы знаете, ущерб на следующий день считать это не столь важно, не столь. Не в деньгах сейчас дело. Ну, ну, ущерб считать. Почему тут ущерб вообще до того? Это без, беззаконие органов милиции, что не дождавшись ни адвоката и не слушая меня, там, начали ломать дверь. Как они себя вели, когда они уже были у ну, вас? Поначалу вели себя не очень хотели э, там, несколько человек по разным комнатам разойтись. Я сказал, давайте один человек, естественно, группа у вас, один человек, чтобы ходил и открывал все шкафчики, там, заглядывал везде. В принципе, к моим словам милиция прислушивалась и старались, в принципе, так и делать. И один человек проводил обыск. Понятые были? Понятые были, но понятые были э, приведены вместе с ними. И когда я сказал, что... Э, что? Штатное. Штатное, да. Это заготовленные их понятые. Когда я сказал, давайте а, зайдет еще там, допустим, или тот же журналист, или те же приехали там, друзья, знакомые мои, я всех повызывал. Я говорю, давайте присутствие этих понятых проведем обыск, а, на что следователь а, дала отказ. Скажите, пожалуйста, как была областной организации партии вашей Анатолий Ревенко? Я не знаю, где сейчас находится Анатолий Ревенко. Вы знаете, не для того, чтобы сейчас с ним связываться. На, на сайті, да, можливо для вас, для вас обох запитання. Значить, на сайті податкової можливо з'явилися повідомлення вранці про те, що проводяться, не, не назвали, правда, організацію, підприємство не назвали, зв'язку з заборгованістю 2,5 млн податок, у не сплачені. Що ви з цього приводу можна сказати? Наскільки? Чи це просто ширма, чи це як я Не буду говорити. Кто там, какие заборгованности, какие... Ну, я вам хочу сказать, что у Онула Николая и Ларисы уже был обыск. Я так понимаю, что был обыск именно по этому уголовному делу. Уже распроводили. Насколько как бы насколько там какие происходят дела, я не владею просто этой всей ситуацией. Но я вам хочу одно сказать, что это личная вказивка Сергея Николаевича Ларина. Была тогда дана Вериенко, чтобы по нашим всем структурам могли что-то найти, виртуально нарисовать штраф и все остальное. Я прошу прощения, потому что звонит следователь. Алло. Да. Здравствуйте. Еще раз, я вас слушаю. Я вас слушаю. Татьяна Александровна, я вас слушаю. Я вам уже сказала, что... У меня во сколько назначено заседание суда? Вы же сказали в 17.15. Я сейчас даю пресс-конференцию, я ровно в 5.15 зайду в заседание суда, как мне и было до этого назначено. Хорошо? И я... Во сколько вы сказали? Без 15,5. Хорошо, спасибо. И вы прошу я позвоню адвокату. Ну, вы сами видите, что... Это следователь. Позвонил а мне следователь. Да, да, скажите, будь ласка, призвичай сличу. Ну, вот дуже Это Цена ведь не то, что Королевская, Татьяна Александровна. Заседание суда назначено на 17.15. Да. Я не удивлюсь, что я сейчас не успею добежать до Ленинского суда и мне выберут меру пресечения. Я прошу прощения тогда, я не хочу нарушать закон. Чтобы меня обвинили в том, что я э, или не пришел вовремя заседания суда, или что. С вашего позволения я пойду. Вы сами видите, какая происходит ситуация, что назначают на 5.15, звонит следователь. Сейчас 16.28. Через 17 минут я должен быть возле Ленинского суда. Потому что заседание перенесли на полчаса раньше. Ну, а почему суда вам не звонят? Ну, э, откровенно говоря, я э, следователю сказал э, о том, что она хотела сразу идти со мной в Ленинский суд и сказать, что вот я вас привела. Я говорю, я задержан или не задержан? Я, я ни от кого не прятаться, не собираюсь не уходить. Давайте я сам приду, вы мне позвоните. Мы узнаем, во сколько заседаний, она мне перезвонила, сказала в 5.15. Ну, все, остальное вы уже происходящее, видите, что происходит. Все, спасибо, извините. Спасибо, что присоединились к